Воду для приготовления пищи, для питья лучше готовить перед употреблением, потому как в окружающей человека среде достаточно много бактерий, и вода это великолепное, это единственное условие, обязательное условие для размножения бактерий. На сухой пище бактерии не размножаются, а во влажной среде, просто в воде, они великолепно размножаются, потому что туда попадают новые, кто-то погибает, и это питательная среда для более сильных, более агрессивных бактерий. Она всегда будет. Что бактерии всегда будут убивать друг друга и пользоваться, ну, э, вот этой питательной средой, она всегда будет размножаться. И чем дольше вода стоит в ожидании того, когда человек ее употребит, тем большее количество бактерий там может размножаться. Вода может быть условно чистой в начале, но при стоянии количество бактерий будет возрастать постоянно. И эта прогрессия арифметическая, она э, может быть для здоровья критически опасной в зависимости от условий хранения этой воды. Поэтому воду нужно готовить перед тем, как употребить и использовать сразу весь объем. Потому что на стенках посуды, где находится вода, в течение суток уже макроскопически появляется слой слизи. То есть это бактерии, которые размножились в воде, которая вроде как не является питательной средой. И производит токсические вещества, которыми, ну, будет э, постепенно истощаться здоровье человека.